Я вас више не лігарівна. Добрий день та да, вас. Мацюкалі. Ми знаємо, що кримінальна справа проти вас відкрита за сепаратизм. Вам вже про це відомо? І що далі плануєте? Тобто, чекаєте силовиків, які будуть вас ну, затримувати, брати під арешт? Що взагалі чи ви зараз займаєтесь? Знаете, я думаю, сегодня слушает вся Украина и просто смеются. За что смеются? Эм, оставили меня одно в городе. Нету СБУ, нету милиции, нету никого. Я одна единственная. Между прочим, все действия, которые я делала в воскресенье, я согласовывала с губернатором области, с руководителем э, администрации президента Пашинским. То есть Тарута Пашинский знал о всех моих действиях. И я сегодня, если только действительно СБУ... Вы меня слышите, да? Конечно. Так, если СБУ действительно завела на меня уголовное дело, я завтра подам на СБУ в суд за то, что сегодня они виноваты в той ситуации, которая сегодня есть в Украине, виноваты в той ситуации, которая есть в городе Славянске. Я вам более того хочу сказать, что сегодня уже известно, что в Артемовском районе три дня собирались с двумя КАМАЗами в большой палатке Э, вот эти вот боевики, которые зашли в город Славянск. Потом они сутки были в городе Славянске, в православном центре. И издушно не видела. А сегодня они увидели, что Штефа сегодня сепаратист, которая сегодня в условиях э, захваченных людей сделала э, все, провела переговоры, ответила на те вопросы, которые им надо ответить, дала те интервью, которые надо дать, только для того, чтобы освободили больше двухсот моих ребят с милиции, и сегодня милици... наши милиционеры считают, что я герой, а наше СВО сегодня считает, что я сегодня сепаратистка. Так пусть сначала они ответят за те действия, которые сегодня они сотворили в Украине, а потом уже я отвечу. Я <сёк> хочу вам так сказать, они не к тому приступились. <сёк> Понимаете, <сёк <сёк я им не <вернула> Царев, я им не Добкин. Я перекушу, мало не покажется. Неля Игоревна, а вы получали уже уведомления из СБУ насчет этого дела? Или только из новостей? Я не получала. Я не получала, это только сообщила телевидение. И пусть им будет стыдно, если они действительно это сделали. Я вам серьезно говорю, сегодня нету ни СБУ Это Понятно, Нелли Игоревна, а где вот нет СБУ, нет никого, а где Алексей Азаров? Алексей Николаевич Азаров, он сегодня тут, он Закупил горские громады, Фасски и сегодня раздается раздает эти Фаски вместе с активистами в городе. А он в городе? Ну, а вы думали, паски. он в Вене сидит? Он не в Вене? Я не знаю, Вене или нет, но то, что сегодня он занимается этим вопросом, я знаю точно. Ну а где, вот в Славянске или в Вене он занимается вопросом? Я знаю, что сегодня от его имени вручаются подарки всем жителям города. Але особисто вы его не бачили и не знаете, что он есть в месте? Ну, я его лично особо не бачила, но я говорю вам, что сегодня он держит руку на пульсе по городу Славянску. И сегодня я не хочу ничего про него плохого сказать, он не забыл про город. И все, что он обещал, он сегодня продолжает. Леля Игоревна, завтра будете выезжать на съезд депутатов и органов местного самоуправления всех уровней, которые партия регионов проводит в Донецке? Ну конечно буду. Я я руководитель города, я мэр города. Сегодня меня пригласили. Я член партии регионов. Сегодня единственная партия регионов, которая нам сегодня помогает. И вам более того скажу, у меня закон заканчивается клоф послезавтра в, в моей фильтровальной станции. Если бы не Левченко Николай Александрович, мы бы сегодня мы бы уже через э, два дня остановились. Он сегодня решает вопрос, как сегодня привести нам город. Хлор для того, чтобы центровалка работала, люди были с водой. А хлеба я достаточно? Сказать... Хлеба в магазинах а? у вас? Хлеба в магазинах у вас достаточно? Хлеба у нас в магазинах достаточно. Лишь бы нам, те, кто сегодня захватил город, не останавливали именем революции машины и не забирали этот хлеб. Сколько этих людей, которые заблокировали город у вас? Ну, я вам говорю, что приехала в город уже сегодня, это известно. Приехала в город около. Два, две машины боевиков э, на, на больших КАМАЗах И плюс здесь были организованы нашим православным центром, были организованы наши здесь люди э, из, э, там, из Афганцев, и еще mm -hmm. добровольцы. Ну, то есть вот у и вас и в вот... городе проживает сколько тысяч? сто тысяч у вас населения, да? 158 вісім сто підеся тисяч блокірують жизнь територіальної громади. Получається около тисячі чоловік. Ну okay. вот неля ігорівна ще таке питання щодо вбитих і поранених. Можете якісь назвати цифри, тому що говорили про а, всю Донецьку область, що є, начебто, вбиті від 4 до 6 чоловік. Говорили, що це в Краматорську, але за офіційними даними там немає вбитих на щастя, Є поранений один із боку... сьогодні. Вы имеете в виду сегодня при эм, обороне этого аэродрома так, или, так. или когда? Про, а, так, так, про обороне аэродрома, так? Ну, то, что я, я, мне Леша звонил, я вот объехала весь город Славянск, объехала город Краматор. и я хочу сказать, это не была какая-то акция, это просто, это не то, что просто, это очень плохо, это напали. Эти повстанцы, они напали на аэродром, и я поняла, что подняли в воздух самолеты и просто оборонялись уже с воздуха. Поэтому сегодня, я вижу, что поддержки мы пока не видим, и никаких операций сегодня не проводится. Я знаю, что там один раненый, серьезно раненый человек. И весь мотор пустой, ни танков, никого нет, людей нет, в городе Соленский тоже нас ничего такого нет. Но какой ваш прогноз, когда город освободят? Я хочу вам сказать, что уже у людей, э, как говорят, терпеть Уже поднимаются люди, э, потому что в основном те, кто сегодня пришел, э, это ну, специалисты, скажем так. Плюс они наняли еще людей, которые не специалисты, просто наши славянские люди. И э, их поддерживает коммунисты ну. 500 человек. Плохо очень, что на баррикадах мои мальчишки и девчонки, 18-19 летние ребята, которые почему-то решили поиграть в войнушку, но они без оружия, без ничего, они на, на баррикадах, они, то есть я думаю, что, что все будет нормально, а эти, которые сегодня атаковали, ну, разместились в милиции, в СБУ и в Гаисполкове, они, конечно, крупно вооружены и они готовы сегодня к полным военным действиям. Ага. Неля Ігорівна, останнє питання про цю кримінальну справу відкриту проти вас. Це як ви розцінюєте ці дії влади? Ви вважаєте, що вона вас ну неправильно зрозуміла? Чи що це полювання на відьом, Як би ви це охарактеризували? Я ну, перший день я день сказала, що сьогодні СБУ не працює, і ви це слухали. Я не боюсь нічого. Що мені боятися, Мені вже за 50 років. Тобто я вже залишилася на захист слов'янська, я так розумію. А? Вы одна залишилась на захист Славянской, я так понимаю? Конечно, я один единственный человек. Я набрала тару, то, говорю, что мне делать? У меня, говорю, Сергей Алексеевич, у меня сегодня, я говорю, в, мили... это, в милиции э, заложников больше 200 человек. Не разговаривать с Да, ищите любые пути. Разговаривайте, обещайте все, что хотите. Давайте любые интервью. Лишь бы сегодня они э, выпустили наших ребят. Более того, у нас начальник милиции был вообще арестован и там где-то кинут на подвал. Я Александр Давыденко, я очень об этом переживала. И мы все сделали. Я вам хочу сказать, когда вышел последний человек, вышел Давыденко, я развернулась и уехала с этой всей канители. Я даже не хотела разворачиваться. Я людям сказала, разворачиваемся и уходим. Остались только коммунисты, которые их сюда позвали. Неля Игоревна, вы содействовать украинским военным будете в Славянске? Вы как городской голова и орган местного самоуправления? Конечно, я государственный чиновник. Я сегодня хочу, чтобы они, если и решат этот, этот вопрос, чтобы сегодня только остались э, живые все мои жители, чтобы не пролилась ни капелька крови моих жителей. А тот, кто сегодня пришел с мечом, он должен с мечом уйти. Понимаете? И сегодня не должна быть, э, пройти кровопролитие в городе Славянске. Это самое главное, что, за что мы сегодня боремся. Угу. Поэтому, то, что угу. я, вы думаете, я, чтобы вы понимали, Ті, які сьогодні заходили в город, теж сказали, що мені до розстріляти. Сьогодні із на мене на уголовне діло. Слушите, красавці. Я просто удивляюся. Понимаете? Не ігорівна, просто розумієте, ми чули ж ваше інтерв'ю і бачили. Ви там в рожевій такій курці стояли біля захопленого равіділку і казали, що осматрите ну... одновременно к міліції підійшло подошло около десяти тисяч. Ми відели. Так. И когда я, когда мне позвонил Гелянин, говорит, Ниля, нужно идти на все для того, чтобы освободить наших ребят. Я тебя прошу, Топ -топ... все, что нужно. Угу. Э, я а мне показал, наверху девятиэтажного здания сидели снайперы. Угу. И я понимала, что сейчас эти 10 тысяч человек, они ляжут там все, понимаете? Они настроены были на убийство, им было все равно. Ви, я бил була міла, ви, ви, ви геройськи ми, запутали ми, слід. сліди, я зрозуміла. Дуже вам дякуємо, не. Неля Ігорівна. Це була міський голова міста Слов'янськ, Неля Штепа. Можна сказати, легендарна жінка, бачите, захищає одне місто, яка Дайте мені, я дуже вас шаную, дайте мені медаль, хоч ви, пані активно на мене там бочку катять. А хто катить на вас бочку? Ні, СБУ я маю, то хоч а. ви. Льоса. Я тебе скажу, что вчера позвонил мне Ляшко. Я не знаю, о чем он там молил, я ему сказала, ты что вообще с ума сошел. Кто-то кто мне любит, признаешься? то ты мне сегодня рассказываешь, что я такая рассекая, расстрелять мне хочешь. А он говорит, не-не-не, все -не -не, журналисты такие сволочи, такие всякие, раз такие, раз такие. А, я и так не говорил, ни в коем случае. Ля, да Игорь, давай, я вам я открою будет. секрет, Неля Игоревна. Это был не Ляшко. Да. Это был не Это... Ляшко. Ляшко, это мне всего, потом да. позвонил этот человек и сказал, я позвонил Нелли и сказал, что я Ляшко, но я не Ляшко, а можете вы в эфире громадского поставить этот ролик. Я говорю, ну давайте да, поставим, но это был не Олег Ляшко. Но мы человек как вы сказали, героям слава, на, на, на славу Украине звернение, так что мы поняли, а что вы страшно. Я сказала, страшны. Я сказала слава, слава, он говорит слава Украине, а я говорю слава героям Донбасса. А ч ты им Донбассов убрал? Ясно. Mm -hmm. Я сказала слава героям Донбасса. Слава героям Донбасса, Неля Игоревна. Слава. Все. Дякую слава вас. Героям Донбасса.